Турелька, что ли, была? Я даже ее не заметил. Я тоже. Взяли, убили просто так. Я, говорит, не заметил. Турельку жалко. Опа, на проблема. Ой, еще одна. Опа, на проблема, брат. Ну вставай, да. Rain on 'em. Сзади! Сзади! Дебил. Мы случайно залетели. Мы уже прошли один раз на сложном, больше не хотим. Что-то уже изи. Да, я, короче, это все, устал. Устал от такой легкой игры. Я устал. Я устал. Так бывает. О, сейчас хлопушками будет драться, смотри. Назад. Тут что ты делаешь? Красава. Ой, смотри, смотри. Бежит отряд. Ну все, текай с городу. Текай. О, еще хлопушка. 2. Прилег. И тот, наверное, говорит, Смотри, как он стоит. Слышь, а что будет, если на тебя гром наступит? Ты под ним будешь валяться или прям вместе с ним ходить потом? Не, вообще, может быть, на тебя наступить, если подбежишь? Помнишь, такой фильм был, там, я не знаю, смотрел ты не смотрел, там чувак с бедра стрелял. Ну, в смысле, этот, у него ноги не было, он ногу поднимал и как с винтовки снизу. Эти названия этого фильма с... Туннели, говоришь, будет ломать, да? Он сейчас твои туннели будет ломать, если он подойдет сюда. Тихо. Слушай, а как вы заберете эту?